Всем привет, с вами Андрей Чибисов, это «Интересно в деталях». И начали. У меня вот такая вот проблема получается при нажатии кнопки на кондиционер. Сейчас он у меня работает, у меня временами начинает скрипеть ремень. То есть предположение, что он просто прослабился, его надо подтянуть. Двигатель 1КЗ ДЕ, турбированный дизель. Вот я вам показываю, вот турбодизель, вот он этот ремень. Вот он этот ремень кондиционера. Во, хоп, видите, заклинил. То есть он не крутится. Это даже, наверное, не ремень, а может быть подшипник даже. Так что вот такие вот дела. Надо, короче, это все дело проверить, подтянуть, короче, и посмотреть. Вот, смотрите, сейчас добавлю газа. Сейчас, короче, не скрипит. Ну, сейчас он не скрипит, но вообще он, по идее, скрипит. Так что будем подтягивать. Во, слышите? Сейчас я поднесу микрофон даже. Это, скорее всего, наверное, даже подшипник. Это, скорее всего, даже, наверное, подшипник, а не ремень. Так что, а может быть, просто подтянуть надо. Так что давайте попробуем подтянуть. Итак, подтянув ремень на вот этим, получается, с этим ключом на 14, подтянув ремень, да, натянув ремень, ну, он уже не так тормозит, получается, ну, и ролик, в принципе, крутится, и ремень не свистит, смотрите даже. Сейчас нет такого. Так что проблема решена с кондиционером, и он не свистит ремень. Надо было его просто потянуть, потому что он просто ослабился. Так что спасибо, что смотрели меня. С вами был Андрей Чибисов. Это «Интересно в деталях». До новых встреч. Пока.